Сейчас забросим монету. Торжественно. Забрасывание монетки. О! Конечно, тут не очень доберешься. Ладно, сейчас кому-то в лоб. О, бляха. Надо же залезть сюда именно. О, видите? Закинули. Но залезла ж по камням. А сейчас надо вылезти. Один камень шатается где-то. Короче. Чего я парюсь? Встала в воду и все. Все, выезжаем. Пойдем этой дорожкой. Съезжаю с тапок. Тапки мокрые. Все, пока, Степановка. До скорой встречи.